Парни! Уезжают в родные края. Дембеля, дембеля, дембеля. Ёбнутый, а? Блять, срочно дров надо подкинуть. Ой. Ой, Боти без бровей. Ой. Ой, а где брови? Ой, а брови-то где? Бля, парни. Вот был я, блядь. Значит, сидел ходку третью. Ух. Анекдоты рассказывать, срочно анекдоты. Сложно. Шел медведь как-то по 11-й хате, увидел кастрюлю. Что Так такое? близко не подноси. Тяжелые времена, ребята, достали. Я вот, значит, короче, пошел этому боссу пизды дал, души все собрал, блядь, Хуя себе. пуху себе купил, блядь. Вот. Теперь сижу ее в жопу себе. Нет, не пихаю. Что-то у нас кастрюля нагрелась. На черную уже. Али, Давайте пойдем тушить по-пионерски, пацаны, отходите.